кинотеатрах. Салоны красоты. Спорт, клубы. Магазины. Рестораны. Кафе. Пользуетесь ли вы справками? Конечно. И какими именно? 1, 2, 3. И что вы спрашиваете в справке? Уточнял, где мне приобрести кондиционер, а на прошлой неделе э, звонил и спрашивал, кто мне сделал интерьер в квартире. Пользуетесь ли вы справками? Конечно. И какими именно? Звоню раз, два, три. И что вы издавали в справке? В ну вот недавно звонила, узнавала турфирму, искала хорошую, вот, туры по Италии, вот, звонила по работе, искала мебель для офиса. Знаете ли вы справку раз -два -три? Да, знаю. И что вы спрашивали в этой справке? Узнавала занятия акваэробики рядом с домом и расписание железнодорожных проездов. Вы знаете справку раз -два -три? Да, конечно. И что вы спрашивали в этой справке? Раз я спрашувала, де купиться довольники. Якими довідками використовуєтеся? У день два три. І які питання ви задавали довідці раз два три У мене була агенція нерухомості. Ви знаєте таку справку раз, два, три? Звісно. що ви спрашували справку? як Спрашивали театр, конек кінотеатру. служба «Раз, два, три». Елена, добрый день. Татьяна, добрый день. Юля, добрый день. Пожалуйста, по вашему запросу «Актив Плюс», «Авен Про», «Американ Флит», «Аэро Мир», «Идис», Сервис», «Альфавет», «Даванти», «Ликс Фарм», «Лига Нова», «Билетик», «Свейфу», «Пятый Элемент». Всегда рада вам помочь.